не понимаете, теперь я буду неуважаемым человеком в районе. То есть меня не пригласили на это совещание, меня туда не пропустили. Почему? Это служебное совещание, на котором как бы решаются служебные вопросы. И ничего страшного, если редактор районной газеты не будет на а, аппаратном совещании в а, ЖЕКе. То есть, грубо скажем, тем более, что он туда шел не для того, чтобы об этом рассказать людям, а для того, чтобы просто получить какие-то дополнительные как бы погонщики, которые его как бы приравнивали бы к какому-нибудь начальнику. То есть поэтому наша с вами задача определиться в ну как бы, чтобы мы не свели как бы разговор, в том числе и о цензуре до демагогии. То есть инструменты, да, то есть вот это очень важно. Да, наверное, как бы мы все, вот, потому что мы знаем, что мы с Вахтангом... Придерживаемся одинаковой позиции по общественному телевидению. То есть единственный способ изменить ситуацию, о которой мы говорили на всех телерадиокомпаниях страны, потому что они сегодня на самом деле, слава богу, не имеют никакого рейтинга, да, то есть практически. Поэтому я про ДТРК, а вместе как бы с Т1 вообще на самом деле, да, то есть уже должно уйти как бы в прошлое. И Я надеюсь, что новый руководитель гостелерадио, которому Андрей Шевченко тоже дал очередной наказ хотим видеть общественное телевидение. Да, то есть, но сегодня на целом ряде компаний можно делать очень важные вещи. Например, один из механизмов обеспечения свободы слова так называемый редакционный договор. Вот я задаю нескромный вопрос. Вот я знаю регламент выдачи лицензии на телевидение, радио... Вещания. То есть один из важнейших пунктов, который продавил еще Шевченко старший, это редакционный устав, в котором должно быть сформулировано такое понятие, как редакционная коллегия. Вот вы знаете состав своей редакционной коллегии вашего как бы, канала. То есть, ну это не проблема, то есть она... То есть вот я сейчас журналистов просто призываю как бы к активности, да, то есть второй инструмент, то есть заключение редакционных договоров. То есть в большинстве телерадиокомпаний мне жалуются менеджеры и говорят, мы сами пишем эти редакционные договора, потому что журналисты этим заниматься не хотят. То есть я не хочу как бы в краску гонять в задавая вопрос... То есть было ли на ТВ э, редакционный договор, там, где работает да, Роман да. Скрипин, там, Все где работает портников, да, то есть, но и там не было этого. Но не потому, что это были как бы это были просто как бы не принято так, да. Нет, сведомо политика, просто можно окремо говорить. Не, ну, там есть, не было этого сведомо. Еще раз это, то есть журналисты должны отстаивать эту позицию. То есть должны быть прописаны правила игры. Делаем это, получаем это, и вот тогда не будет как бы казаться диким, допустим, что обратите внимание на Иванова. Да, потому что в редакционной политике, которая является э -э, открытым документом, должно быть То есть четко сформулировано, да, что оказывается, то есть Иванов является приоритетным для освещения. То есть, грубо скажем, но об этом как бы знают, и тогда уже телезритель, который включает, говорит, так, это будет рассказывать опять про Иванова, не будем как бы на это обращать внимание. фонарик От я на цій ноті хотів би е, трішки озупинити. От Мені цікаво, тобто ви озвучили, да, пані зараз. Слишком. Ви озвучили дуже цікаву річ, що е, як варіант можна заключати редакційні е, договори. Але насправді хотілося б почути від представників е, засобів інформації, чи взагалі е, у них є така можливість, да, чи на сьогоднішній день є відчуття того, що власники самих телеканалів готові заключати такі договори і що дійсно якби така ситуація є можливою, тому що да, е, ідея гарна, вона потрібна, але наскільки е, вона... на сегодняшний день. Можно? Да, буду. Я прошу прощения, у меня мало времени. Я журналист условный, как всем известно. Ну, я что хочу сказать? Первое. Значит, я хочу подтвердить то, что сказал Глеб. Я недавно была в одном мероприятии, где со всей Украины были народ, и журналисты в том числе. И не могли поверить, когда я говорила, что в Николаеве не может быть ситуации, когда журналист хочет попасть на сессию городского или областного совета, и его туда не пускают. Но я, во всяком случае, таких не слышала. А то же самое Запорожье и другие места, это просто вплоть до того, что мэр лично выталкивает журналиста, чтобы он не попал в зал на сессию. Нет? Ну, так о чем это говорит? Вот. С моей нет. точки зрения, это говорит, что со свободой слова Наверное, у нас лучше, чем где-то в других а местах кажется, А говорю, мне кажется что наоборот Просто у нас нет Можно журналистов, теперь... которые бы написали Можно? Это да. бы боялась да. бывать Это, это следующая аспект. А это теперь я бы хотела нет. спросить вот ту У Меня наболело прошу прощения, но ну, я не знаю, есть ли у вас там договора, договор, значит, смотрите, конкретная ситуация. У вас был а круглый да. стол или не знаю, ну вот это в вашем обычном формате, да, по Кинбургской кости. Когда был представлен некий профессор, профессор Дегадюк. Но и какое-то шло обсуждение проблемы. Но при этом все знают, и я так думаю, что вы тоже, да, что есть люди, которые больше 20 лет занимаются кимбургской косой, ученые, я имею в виду в данном случае Олега Деркача и других людей. Я не имею в виду из себя. Вот. То как получается, и другие такие аналогичные ситуации были, ну, я замечала неоднократно, когда вот одна точка зрения, это представлено у вас на канале. Как вот, я бы хотела задать вот этот вот вопрос. Потому что я прошу прощения, нам нужно будет уйти скоро. Спасибо, Спасибо большое за вопрос. Постараюсь, как бы, на него очень правдиво ответить, потому что как раз э, удивлен, наверное, вы смотрите все-таки иногда на не наш канал, потому что на нас позиция баланса это очень важно. В отношении господина Деркача могу как бы сказать то, что я знаю лично. Да, то есть вот два года я его приглашаю в эфир для того, чтобы он свою позицию высказал. Только не за углом, не рассказывая где-то как бы о чем-то, а пришел в прямой эфир и об этом поговорил. Поэтому вот даже вот вы завершая вашу мысль, то есть для того, чтобы держать вторую позицию, да вот мы тогда приглашали Дегадюка как человека, который не связан с местными интересами, да, то есть и грубо скажем, потому что ситуация в тот момент находилась как бы стенка на стенку, то есть ваша стенка просто не приходит на общение, поэтому если вы хотите, да, то есть давайте как бы я с удовольствием как бы, готов вам предоставить как бы любое количество эфира для того, чтобы вы поговорили, только Самос. придите, да? то есть а то время, то, которое надо, да, самосность? Юрочка, это, то есть, потому что у нас, как правило, могу прямо сейчас Да, да пожалуйста, то есть, и, да. и, и, и это, в данном случае, вот поэтому я, как бы, еще раз говорю о том, основном, что Дима... Тогда было актуально, чтобы был человек, который вот только что появился, говорит о проблеме, которая поз... никогда не был замечен в, в. ней. И человек, который всем известен, но он не за углами, он на всех каналах, на газетах дают интервью, то есть, Значит, там есть, как бы, вопрос, почему почему он не захотел прийти к нам. Ну, Поэтому задайте ему этот Хорошо, вопрос, спасибо. получите ответ. И самое главное, что я как бы еще раз как бы хотел бы сформулировать, что думаю, что как бы для большинства из вас это известно, что у нас прямой эфир, и мы с удовольствием приглашаем людей и не спрашиваем вас, да, то есть с каким текстом вы придете. То есть мы, грубо скажем, мы даем возможность сторонам высказывать свободно свое мнение. То есть, и самое главное, что у нас, как правило, нет ни одного, ну, по крайней мере, с моим присутствием эфира, где будет сидеть один человек. То есть минимум 12. Да, то есть 12 человек, это вопрос как бы ну, на самом деле поиска хотя бы на региональном уровне каких-то компромиссов. Другой вопрос, что очень важно, чтобы люди слышали друг друга и искали выходы из ситуации. То есть вот это тоже очень важно, потому что иначе, то есть там громкие лозунги, громкие крики. А я задам простой вопрос, да, вот вы 20 лет работаете с темой экологии. Я пришел молодым репортером, мне казалось, вот она, Антонина Галкина, которая решит все экологические проблемы Николаевщины. Можно какой-нибудь, как-нибудь, когда-нибудь, средства массовой информации не мне, просто короткий репорт достижения общественной организации в борьбе за дело экологии. То есть, не надо средства массовой информации, да, то есть, поэтому то есть я хотел бы сегодня и общественников настроить на то, что результативность действий вот важная составляющая нашей работы. То есть мы э, сделали самое важное, мы создали условия. То есть сегодня второй этап, да. То есть вот условия нужно переходить к результату, чтобы обыкновенные жители почувствовали результаты нашей активности. Власти. Вот на эфир мы приведем и расскажем. Вот как раз в всего, а Завтра я допустим, можете приходить, я... знаете, какая тема. С удовольствием как бы это э, увижу и вас в том числе. Мы будем обсуждать э, проблему жертв политических репрессий 37 33-го 33 -го года. А, а 2011-го. Ну, э, вы знаете, этот, э, Вахтар, тебе как историку не хочу как бы это говорить, что вся история повторяется, да, то есть поэтому до тех пор, пока мы не все-таки сделали работу над ошибками э, с той трагедией не признали и не назвали виновных, ничего, к сожалению, не изменится. То есть, к сожалению, в любой момент история может повториться. И просто я просто, очень короткая реплика, что в СССР был анекдот, когда американский голос на массовое а мы можем выйти на площадь и сказать, что буш дурак. Российские громадяне говорят, что мы тоже можем сказать, что буш дурак. Про Сталина очень легко сейчас говорить. А розповісти про Чому? десятки десятки людей, десятки людей, які зараз сидять в тюрмах і в політичній в'язні, що визнано найавторитетнішими правозахисними організаціями, про це теж треба говорити, не скасовуючи, як редактор остаточно правду скажу сталінської тематики. Треба говорити на Миколаївщині такі люди є. Mm. Так що давайте, от, я думаю, що ми з одного боку, це є зрозуміло, ми цілком підтримуємо, що там є проблема. І ми це, не можемо говорити, що проблеми немає в країні. Але от, я хотів би наголосити, що... А мені это... здається, можна я скажу? Люди не сидять на Ніколаївщині, да. але і все-таки можна не... Это раз, и второе, мне кажется, даже Запорожье а немножечко не. выглядит честнее, когда они говорят, що у нас є проблеми. А когда Николаевич напишет, что у нас нет проблем, то мне кажется, не это всегда. немножечко... Да, просто у нас проблема уже другого это, порядка. Да, это немножко... Проблема там столкновений, как бы... С, там, мне там кажется, есть. проблема в том, что нельзя даже сказать, что у нас есть проблема. Понимаете, вот это ну, уже я является проблемой. Ну, почему, и пускают, почему и пускают у нас свободно ну, на сессии? Мы же знаем, что, а, ну, что будет молчать. Про, про свободу, э, то, что не пускают на, э, на сессию, это одно. А второе, я побывала на, на круглом столе э, и попыталась задать вопрос, э, связанный с загрязнением... Э, вот глиноземным заводом. Bueno well, euh... Жалко, что ушла э, Антонина. То есть, вот экологи, классические Короче говоря, я же я почувствовала, что мне лучше вообще ничего не спрашивать и ничего не говорить. У меня ощущение такое, что моя жизнь превратилась, как будто бы меня преследуют. Это не мания преследования, это действительно... Вот сейчас уже начали вас преследовать? Сейчас нет, но потому что я просто уже ничего не говорю. Просто... В данном случае я представляю модератора портала Маколаевская грамматика платформа. И вот я считаю, что за те материалы, которые там появлялись, вот, уже такое... Вы в прямой эфир придете, расскажите об этом. Но мы как раз это хотим... Ну, у меня фактов нет. Понимаете, это будет выглядеть... Э, поэтому... это, будет выглядеть немножечко... И давайте вы просто как... придете, и то уже будет, понимаете. То есть, на самом деле, то есть, нам нужно как бы еще раз как бы... То есть, вот когда у нас нет фактов, а есть какие-то просто ощущения... у меня То есть, да, меня то есть это не журналистика, поэтому, да. Да, есть, поэтому а... вот сказать а вот, об этом... Как... у нас, к сожалению, журналистика есть проблема. Ну, знаете, Иван Глебович, что он готовый бачить все у себя на эфире, мы почему? Да. Відповідно, я думаю, що всі зафіксували і вже відмовитись буде вкрай складно. Але якщо, він, а, він, Amerika... якщо він не виконує обіцянок, ми його так, в такому вигляді надрукуємо, що він не виконує своїх обіцянок. Це серйозно, або ви це зробіть, безмовно. Хотілося так само, я так розумію, що у нас є представники громадськості, представники різних середовищ. Хочу, було сказано паном Вігову, що в принципі канал є достатньо відкритим, кожен висловлення на свою думку, а, але от питання знову ж таки до представників приспеки... громадськості, чи дійсно якби ті речі, про які ви говорите, ті проблеми, про які ви говорите в регіоні, реально а, потрапляють на телебачення і у вас є можливість донести їх до широкого загалу, окрім якихось ситуативних невеличких а, а, середовищ, в яких ви працюєте і в яких ви проводите якісь там заходи.